Минуты вдохновения на Калейдоскоп ТВ. Иоганн Гёте и рисующий ветер. Признайся, как ты смог нарисовать это? Таланты образуются в покое. Я видел это своими глазами. Характеры среди житейских бурь. Ты мне больше не сын. Ты уничтожил имя нашей семьи. Проявите характер. Все пошло вопреки нашим планам. Отберите пульт. Обманутая жена, похоже, готова отомстить. И спокойно смотрите сериалы на Калейдоскоп ТВ. Это будет наша последняя ночь вдвоем.